Криво режется фанера, сделай так, чтобы было ровно. Фанера коварная, вроде мягкая, а рез получается как зигзаг. Первое. Пилка по дереву с мелким зубом. Она дает чистый край. Второе. Малярный скотч по линии реза. Он не даст сколам разлететься. Третье. Ставь скорость помедленнее и не торопись. Спешка – друг сколов. Четвертое. Подиум снизу. Жесткая фанера или доска. Тогда не будет рваться снизу. И бонус. Маятниковый ход на минимум. Тогда получится ровный рез, гладкий и даже эстетичный рез. Хочешь как с завода? Режь с умом.